Я сейчас хочу сказать, в последнее время храпит, зараза. А ну-ка давай подробности. Ну, ты знаешь, что подробности-то. Мы прям боремся с этой Вне дома, темой. давай так. Ну, на самом деле, если вот Иосифа дома нет, я, правда, мне уже не по себе. Ну, такое у нас было, наверное, 3 раза за всю нашу Для меня дом жизнь. без Леры пустой. Вот и то же самое для меня. Неинтересный. Мы путешествуем всегда вместе, мы все всегда вместе, у нас все командировки вместе. Дается нам шанс, дается нам, и мы, если его не держим, не бережем, то потом не обижайтесь, если потеряли.